Здравствуйте, сегодня я буду делать математику. Вроде бы вправо задавали. Э, э. Так, ну, спасибо Егору, что скинул ДЗ. Так, да, ну короче, я все сделал. Кстати, вы можете посмотреть по подсказке видео, где я на английском играю в Geometry dash э, Короче, вот мне надо 53 вправо. Давайте прочитаем. Бригада на перший день зорала сколько? 60. Га, що становить 1 ну, четвертое поля. Знайди площу поля. Ізі-пізі. Спустя 3 часа. Та як как это делать? Окей, я пройду за ГДЗ. Ага, понятно, ничего не понятно, Просто спешу есть. Кому-то списал первую правую. Первую в я сделал. Ну то есть не я, а учитель, который на эту выкладывает видео. Ну короче вот. Это короче 485. У меня шестой класс. Завели тему. Ха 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 ха. А ты кто посмел так? кинуть у меня... Меня снайпнули в полете, О! но будем дальше искать. 87. Ширина прямокутника до ряда 30 см. Что 5-6 Его должен найти параметр на прямо. прямокутника. Ладно, я здесь не буду скипать. Разберем. Ну, по моей логике, думаю, что... Ну, если 5... 5, 5 на 30 поделить, будет... Подожди, сейчас, минутку. Будет 6. 6. 36, наверное? Ну, скорее всего, 36. Посмотрим, как это учитель Ютуба э, покажет. Всё. Ну, короче, в первый день моя логика сработала. Типа, я разрезал так само как и я буду 36. 6 ну, Дальше, дальше все скучно. Короче, я скипну, потом покажу результат. Как будто сделал ее. Ну, смотрите. Вот так. Эээ, ну, ладно. Погнали дальше, что там у нас. Право. Так. Ну, как будто сделали. Следующая, 89 -я. Так, что там у нас 89 -е? А, Это где? А, а, а бой наш запряту. А, вихід на вихід борошна під час помелу по пшениці складає 80%. Скільки пшениці потрібно змолотити, щоб отримати 60 центнерів пшеничного борошна? Окей, я тут уже не понимаю, поэтому сдвинемся к нашему учителю с английского. Ой, с математики. Вот короче развязание. Всем пока.